вами Гамас Игры Студио. И мы играем... Я играю в Сэндо. Ну, все знают эту игру. Прям все. У меня новый аккаунт в этой игре. Очень жалко. Да. Посторонние звуки есть. Ничего. Опа. Где он был вообще? Помню, когда мне еще был когда читер попался, я делал видео про это на другом аккаунте, на самом первом, где 325 подписчиков. Меня за что забанили, я сам не знаю. Это видео набрало сколько, я уже не помню сколько просмотров, нужно потом посмотреть. Ну и чё, играем в стендов. Я потом, когда доиграем катку, я покажу ID свой. Кто хочет, добавьте друзьям. Или перемотайте и увидите мое ID. Ну все, давайте погнали играть. Чё, капибарка? Чё так много? У нас 4 этих игроков. Капибара читер. Я тоже читер. Я пошутил. Да, капибара читер. О. Посторонние звуки. Посмотрите, что у меня там. Посторонние звуки. Я с братом забыл. У него какая-то десна болит. Ладно, всем пока. С вами был Игры Студио. Выхожу-ка я из игры. Ну вот, сейчас будет мой ID. Посторонние звуки. Вот он мой ID. Вот он. Ну что, всем пока. С вами был Игры Студио. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал.